Вот такая вот смазка для цепей. Индикатор нанесения образует сплошной полимерный слой, но долго защищает от влаги и от коррозии. Ну, как бы оно для цепи, но оно проникающая есть основа. Мы сейчас вот сюда, китайцы немного закладную гайку сюда положили, но именно вот здесь, где у нас есть отверстие в дощечке и в этой втулке, сейчас я камеру подведу. Подержи, пожалуйста, материю. Именно вон там под этой дощечкой. Ну, есть в этой дощечке, я так понял, отверстие. Вот отсюда видно. Там втулка. Эта втулка делала скрип. Вон видно ее. Я сейчас оттянул. Металлическая пластина, в ней гайка завальцована. Он там вот скрипела. Я этой смазкой сейчас нанес. Ну, должно помочь, наверное. Ну так, конечно, все кресло надо разбирать, чтобы слонить. Сейчас еще постоит, еще брызнет пару раз, и все нормально будет. Думаю, поможет.